Добрый день, дорогие друзья. Квартира 3+1 ТГ на 10-м этаже. С 3 спальнями и совмещенным салоном. Сейчас я вам покажу спальню первую со своим балкончиком. Ниша под шкаф, батареи, все проведено. Здесь у нас маленький технический балкончик для газового котла. И вид на море шикарный. 10-й этаж. Инфраструктура, бассейн, детские площадки, баскетбольная площадка. Пройдем дальше. Тут у нас ниша под стиральную машину, и здесь можно установить встроенные шкафчики. Так, далее здесь у нас салон, кухня с салоном совмещенная. Квартира у нас угловая на 2 стороны. В кухне имеется окно, очень удобно проветривать помещение после жарки парки. Гранитная столешница, батареи, розетки. Так, основной балкон. С основного балкона у нас вид на море и вид на горы. Уже прекрасный вид. Площадь квартиры 70 квадратных метров чистыми. Далее покажу вам еще спальня оставшаяся. Вот вторая спальня, вторая детская с видом на горы. Далее санузел второй, вернее гостевой. И родительская спальня тоже со своим балкончиком. С видом на горы. Есть место для установки гардероба. Здесь вот достаточно вместительно. Можно сделать, установить гардероб и санузел. Душевая. Площадь квартиры 3+1, 70 квадратных метров чистыми. Стоимость очень хорошая.